маски-шоу при аресте или там при задержании мэра города, это уже говорит о том, что власть пытается нагнетать страх для того, чтобы все знали, какая она, так сказать, сильная в кавычках. Во-первых, надо было сначала послать соответствующее уведомление, чтобы человек явился в соответствующие органы. Этого не было сделано, а устроили вот этот маски-шоу. Второе, была нарушена презумпция невиновности. Еще никто ничего не мог утверждать, а уже вот эти представители власти начали охаивать его в том, что он просил и получил там взятку, и он взяточник и так далее. В соответствии какого-то непонятного, звукозаписи, откуда оно появилось, как оно появилось, никто не знает. И вообще, по какому праву вообще ведется тайная запись переговоров людей, обычных граждан между собой. Это следующее. Второе. Почему этим занимается национальная безопасность? Это, в принципе, только лишь дело, если это уголовное, то это МВД и прокуратура и соответствующие следственные органы. В принципе, такое количество полицейских и сил специального назначения посылать во второй город страны, это огромные, затраты. Кто отвечает за эти затраты? Почему вообще надо было вот таким образом идти на штурм мэрии города? Это тоже вопрос. И таких вопросов у меня накопилось много. Разве нельзя было оставить его на свободе, тем более, что еще не доказан факт, допустим, этой же взятки. И во-вторых, в конце концов, есть другие форумы оказания, есть же возможность оставить его на домашнем аресте, оставить вообще на свободе в счет залога, разумного залога. Можно было оставить его, естественно, действовать дальше, потому как здесь уже совершенно очевидно, что власть мстит, человеку, который победил во втором городе, то есть всем тем оппозиционным силам, которые сумели объединиться и выбрать оппозиционного мэра города. Так что это не первый случай, то же самое было в Анадзоре и в других городах. И перед выборами в Ичмядине это тоже, видимо, для того, чтобы показать народу, голосующим, избирателям, что вот учтите, мы будем поступать с каждым, кто пойдет против нас. Это, я считаю, что здесь уже присутствует определенный, заговор против нашей страны, в котором наверняка участвуют и внешние силы. Так что здесь ситуация намного более серьезная и намного более опасная, нежели нам это может показаться. Это не случайные аресты, это повальная, идет репрессивный аппарат работает, который, причем пытаются все объяснить и оправдать действия что они правомерные, с точки зрения закона. Они абсолютно неправомерны. Звенья одной цепи это совершенно очевидно, потому как если против армянской апостольской церкви идет вот такое повальные репрессивные действия, в том числе и против католикосов всех армян, то это очевидно, что речь идет о том, как устранить с их пути все те силы, которые могли бы противостоять и на будущих выборах иметь серьезное влияние на голоса избирателей. То есть здесь уже очевидно, что или выборы будут в условиях тотального такого страха нагнетаемого, или выборы вообще не будет. Потому как нижайший рейтинг властвующей силы уже очевиден, и они это прекрасно знают. И вполне возможно, что они провоцируют внутренние беспорядки для того, чтобы принять другие меры, устрашения. Так что здесь сейчас гадать не будем, но ситуация достаточно серьезная для всего армянского общества.